Дальше две функции, которые мы посмотрим, это функции римская и арабская. Эти функции позволяют нам конвертировать арабские, то есть привычные нам цифры, в римские, ну и наоборот, римские в арабские. Формулы тут довольно простые. Мы пишем равно римское. Далее нам нужно указать число, которое мы будем конвертировать. Мы можем указать его просто вручную, закрыть скобку и получить результат. Вот он, результат. Либо же мы можем сослаться на соответствующую ячейку, которая содержит арабскую цифру. И результат будет тот же самый. Мы конвертировали арабскую единицу в римскую. Римские цифры это, в общем-то, буквы, да, то есть это большая латинская, то есть английская буква I. Если мы хотим конвертировать арабскую двойку, ну, я просто потяну вниз, то это будет две палочки, то есть две буквы I английские. Для тройки аналогично их будет три. Чуть интереснее у нас с вами пойдет для четверки. С четверки начинаются уже варианты посложнее. Ну и сразу протяну до десятки. До десятки обычно все знают, тут проблем не возникает. Дальше у нас с вами здесь идет сотня. Сотня выглядит как латинская буква С. 500 латинская буква D. 1000 это М. Ну, соответственно, 2000 это две буквы М. Давайте 2019 год попробуем конвертировать и получим, ну, логично, да, мы получили две буквы М, это 2000 и 19. Дальше у нас идет 3999. Его мы получаем в виде вот такой вот сложной буквенной комбинации. И обратите внимание, что у нас есть ограничения. Мы для римских цифр используем очень узкий набор арабских цифр, то есть не все арабские цифры можно конвертировать в римские. Мы берем с вами арабские цифры от единицы до 3999. Вот 3999 мы уже получили, а если мы попробуем для 4000, то получим ошибку. Ну, просто это будет уже слишком большая комбинация. Римские цифры не были предусмотрены для такого обширного счета, как мы используем арабские, и, соответственно, мы получаем ошибку. И для нуля, ну, здесь мы получим не ошибку, а просто ничего не получим, соответственно, потому как римского нуля просто нет. Это ограничение нужно запомнить, ну, либо вы просто получите ошибку, с которой вам нужно будет потом дальше что-то делать. Напоминаю, что функция очень простая, римская, и в скобках указываем, ну, либо само значение вручную, либо ссылаемся на соответствующую ячейку. Других аргументов мы просто-напросто здесь не используем. Ну и функция арабская, которая позволяет нам преобразовывать наоборот римские цифры в арабские. Еще раз повторюсь, что римская цифра это не что иное, как латинские символы, буквы. Поэтому для функции арабская мы опять же можем использовать два варианта. Пишем равно арабская. Здесь будет всего один аргумент, это римское число, которое мы будем преобразовывать. И римское число мы с вами можем записать, ну, как сослаться, это понятно, да, мы можем просто кликнуть по ячейке с римской цифрой и получить результат. Но я хочу показать вариант прописания вручную, когда мы с вами эту римскую цифру пишем вручную. У нас с вами более привычный вариант римских цифр – это заглавная буква, да, но ничего абсолютно не поменяется, если вы эту самую римскую цифру напишите маленькими латинскими буквами. Единственное, на что хочу обратить внимание, вот смотрите, завершая
формулу, нажимаю Enter и получаю ошибку. Дело в том, что римские цифры, третий раз повторяю, это буквы. И буквы внутри формул мы должны брать в кавычки. Поэтому, если пишете римскую цифру внутри формулы вручную, не забывайте окружить ее кавычками. Тогда результат мы получаем, а не ошибку. Но мы с вами воспользуемся более простым вариантом, ссылкой на соответствующую ячейку. И далее просто потянем вниз. Вот, например, для 2019, да, мы берем значение из римского 2019, 2m, ну, соответственно, 19, и преобразуем его с помощью формулы арабская. И, как видим, работают преобразования довольно корректно в обе стороны. Мы сначала преобразовали арабское число 2019, цифру 2019 в написание римскими цифрами, а далее эти римские цифры преобразовали назад в арабский. То есть функции делают, ну, как бы обратное друг от